Закат мы смотрим из машины, фотографируя сквозь стекла. Огнем обрывки туч обшиты, но скоро сделаются блеклы. Закат прекраснее видеть пешим, пройдя зарю, несносность зноя. Тогда особо вечер нежен, как предвкушение покоя. Мы тоже солнце закрываем, но из-за нас оно струится. Потом через годы понимаем, как в темных светлое творится. Пока же допевают птицы, благоухают медом травы, за перелесками садится царица облачной державы. Закат кипящих наших судеб да будет так же тих и долог. А утром свет нездешней сути пробьется из-за райских елок.